Посмотрим, как сегодня Настя попитается. Так, пока что я закрываю холодильник и ждем Настю. Ох, что в холодильнике-то есть? Так, посмотрим. Шашлычный соус, но я только что проснулась, и соуса мне достаточно. Караваево, кефир? Фу, ненавижу кефир. Молоко? Ну, фу, не свежее. Майонез. Фу, тошнит от него. Живот заболел. Бисептол. Спасибо, я не болею. Энтеросгель. Нахрена? Какой-то там трясется стух, наверное. И какие-то баночки. Капец. Чуть жрать вообще нечего. Да ну этот холодильник. Ну что ж. Настя ушла, и ей кушать нечего. Пока.